секунду паузу даже ставить не буду. Типа как в те времена. Опоздал паренечек, прибежал. Обои на него надвинули. А мы не вернулись на место. Холодно как. Что, еще одно? Станция Октябрьская. Осторожно. Двери закрываются. Следующая станция. Станция Злой. Даже с опозданием. Жалко, я не буду. Если сейчас приедем, я не буду. А тут уже никто не ждет никого. А, нет. Станция Парк культуры. Не обалдеть. Это буду вечер. У него даже на дверях сделали фигню, как приезжал. Видишь, какой ровненький. Все, днем остановочку. Днем остановочку и все, до дома. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция – Киевская. Для вашей безопасности держитесь за поручни. Будьте осторожны, выходя из вагона.
на Арбатско-Покровскую и Кирилловскую линии. Выход нам Киевский надо на вокзал, Курскую. павильону московского транспорта и экспрессом в аэропорт Внуково. Осторожно, двери закрываются. А как так? Девять же было. Станция Мне кажется, Курская. ты перебачиваешь. Для вашей безопасности держитесь за поручни. Будьте Может, это осторожны, следующий выходя из вагона. Они уже полные, как бы, если парад начинается отсюда, они, наверное, отсюда должны выехать, быстрее сюда приехать. Здесь уже люди сидят. Ну, короче, на следующий подождем. Что не сел, то никто. Потому что это не парадный поезд. А как они поняли, что это не парадный? Ну, а это тогда что? Нет, ну если мы здесь останемся и подождем, то Нормально. Хочу поснимать немного. Уступая места инвалидам, пожилым людям, пассажирам.
Вон какой свет. Станция Белорусская. Переход на Замоскворецкую линию. Выход к Белорусскому вокзалу, 1 и 4 виадукам и аэроэкспрессом в аэропорт Шереметьево. Я все боюсь, что почему-то они поедут с той стороны. Уже. Они поедут с той стороны. Больше всего я хотела в поезде проехать.
вокзалу и аэроэкспрессом в аэропорт Домодедово. Пошли? Подожди, дай снять. Не, вот там есть нормальный, который знает. Который тоже не втупляет. Двери закрываются. Следующая станция Добрынинская. Будьте вежливы, уступайте места инвалидам, пожилым людям, пассажирам с детьми и беременным женщинам. Станция Добрынинская. Переход на станцию Серпуховская. Для вашей безопасности держитесь за поручни.